Всем приветик. Лада Веста. Думал, что не ломается. Не заезжают ко мне на ремонт. Ну вот одна уже поднакрылась немножко медным тазом. Покажу, что хозяина беспокоит. Свистит под капотом. Шипит, свистит, как флейта. Слышно вам? Хана пришла вакуумным трубочкам. Посохли. Одну уже хозяин заменил. Поет красиво. Значит, хозяин поставил такой вот шланг вакуумный. Я ему поменял его на белый. Вот этот белый шланг вакуума, это от классики идет, от Жигулей карбюраторных. Устанавливается он от карбюратора до опережения зажигания на трамплере. Таких вот две шлангочки стоят они 63 рубля. Значит, еще нам для замены что понадобится? Пинцеты. И такая вот головка, так как обратный торкс, я не знаю, как она правильно называется, но необычная, на Е8 размер. Для снятия катушек зажигания. Нам нужно снять, получается, первую катушку. Первую и третью. Откручиваем катушки. Снимать полностью впускной коллектор у меня, честно говоря, желания нет. С одной стороны, можно заработать, так как автомобиль не мой, но что-то не хочется туда лезть. Первую, третью откручиваем. Открутили. Поддергиваем вместе с разъемом и вытаскиваем. Только аккуратно, чтобы не оторвать ничего. Теперь можно нажать на фиксатор, снять катушку. Провода коротенькие, чтобы ничего не сломать. Убираем в сторону. Снял их для лучшего доступа. Итак, что я там рассмотрел? Постараюсь показать, что увидел. Значит, вакуумная трубочка. Камера, фонарик засвечивает сильно. Она одета как бы снизу вверх. И проходит она вот здесь посередине. Установлен у нас обратный клапан, я вижу. Почему обратный? Потому что стрелочка на нем нарисована. Значит, пытаемся выдернуть оттуда его пальцами. Так, значит, снял ее. Снимать, конечно, ломать не строить. Снял сперва отсюда, отогнул, плоскогубцами упер прям в коллектор и стянул ее. Вот оно место, где она свистела. Кстати, пыли много в себе насосал, видимо. Дальше что мы делаем? Отмеряем с небольшим запасом длину. Шланги у нас много, можно резать, пилить ее. Так, значит, снял я вторую катушку зажигания. Сперва стянул я вот этот шланг. Попытался ее достать, она туда не достается. Обратите сразу ваше внимание, здесь есть стрелочки. Туда дуй, оттуда никого. Короче, вынул ее полностью. Сейчас на месте соединю сразу же на новые шланги. И постараюсь туда это все с двумя шлангами запихнуть.
Единственное, в чем я сомневаюсь, на коллекторе снизу есть по 2 упора таких фиксатора. То, видимо, это бочонок никуда не смещался. Возможно, придется крайние фиксаторы отсюда сломать, если не получится его засунуть целиком. Потому как я пытался запихнуть при установленном оттуда снизу, то этот бочонок постоянно вращается. Ну, невозможно, получается, попасть в зацепление, засунуть его. Итак, эту поменяли. Меняем вторую. Она порассыхалась. Вот тут она и свистела со всех сторон. Берем с небольшим запасом, потому как эта резина была формованная, а наша нет. Лучше на месте там подрезать, если вдруг она будет длинная. Либо вообще ее на то место не вставлять. Я посмотрю, будет ли доступ у нас к нормальному снятию модуля зажигания или нет. Если будет, то тогда ее на место вставлять и не буду. Оттуда он никуда не денется. Хозяин, по-моему, тоже туда заглядывать не будет, да? Конечно. Ну, вдруг скажешь. Завод придумал, завод продумал. Не, на место ее точно не поставишь с двумя, получается. Ну, не один вставил. Сейчас попробую второй. Получится или нет. Один фиксатор я ее завел, не знаю. Так, значит, поставил я. На свое место у нее не получается вернуть. Ну, в принципе, я же говорил, что это хозяину не особо важно. Ставим один модуль, затем другой. А так все соединено. Стрелочка у нас направлена в сторону коробки передач. Теперь хотел за вот этот вот длинный шланг на опережение геометрии впускного коллектора. Значит, лучше всего его, на мой взгляд, продеть со стороны вот первого цилиндра. Запускаем его. А еще если будете менять, если у кого руки, грубо говоря, большие, то кого-нибудь пригласить, у кого потоньше пальцы и руки. Угу. Вот он вышел, как видите. Загибаем его отсюда и вставляем. Этот шланг не формован, поэтому он немножко будет сопротивляться, когда вы будете вставлять. Но вставить можно. Я не знаю, сколько мы времени потратили. Не засекал? Там было 20 с чем-то. Все готово. Посветишь так вот. Вставляем на место катушки. А еще проследите, чтобы у вас на местах, где он входит в коллектор, чтобы там не перегибались они, шланги. Я сделал небольшим запасом, поэтому мне он обратный клапан этот стал, получается, здесь. Конечно, это все на любителя. Может, кому-то хочется все как положено. Для этого есть официальные дилеры. Будут писать просто в комментариях, там не закрепил или еще что-то. Обратный клапан. Я больше чем уверен, что ничего с ним не произойдет, потому как он распертый в коллекторе. Дребезжать ничего не будет. Конечно, еще болты вот эти вот заморские повыкидывал отсюда, поставил бы под ключ на 10, как они раньше были. На этих, на десятках, приорах.
что, запускай, хозяин тут. Будем слушать, поет или не поет Приора. Ой, Приора. Веста. Какой-то сейчас звучок есть, по-моему, у нее. Может, бочонок этот не герметичный. Наверное, сам клапан просто звенел. А по газу ее? Вернее, знаешь что, наверное, заглуши. Он у нас когда глушишь, четко слышно было. Звук такой неприятный. Все. Я думаю, что вылечили. Ну да. Все, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии. Итак, себестоимость, да, забыл сказать. Ну. 63 рубля один шланг использовали, 1,5. Это у нас получается 126 рублей затрачено. А ну, пинцеты у меня были. Те, кто будет пинцеты покупать, вот такие вот китайские. Правда, они уже погнулись, какие поломались. Точно в районе 50 рублей. Ну так, все. Всем спасибо. До свидания. Пока.